Баграт Шинкба и его семья, раннее творчество и студенческие годы, патриотические чувства и судьба целого народа в творчестве Шинкба. Обо всем этом говорилось в докладах преподавателей и литературоведов. Фольклорист Арда Ашуба говорит о том, как правильно преподносить биографию поэта в средних школах, для того, чтобы ребенок максимально был вовлечен в творчество Шинкба и в удивительный мир его героев. Мы привыкли говорить шаблонно, он есть народный поэт, он есть народный писатель Кабардино-Балкарии языки. Для ребенка что значит народный и просто поэт? Надо разъяснить, почему его так любят, почему не только в Абхазии и на Северном Кавказе, в чем здесь секрет. То есть видеоуроки можно экскурсии, можно в виде беседы проводить для того, чтобы детям запомнилось, чтобы у них появилось желание для того, чтобы изучить его. Казалось бы, о народном поэте Баграте Шинкба сказано все. Необычайный талант, мастер слова. На мероприятии был показан отрывок из документального фильма о писателе. Сыбсадгил, цемшик дузивет ваха, азхахайорыма, мега денгартнат хатнабаха, абрик дебашрыма, уяхуч бахчет скаласи кальцаз, уаспи хам шобишваз, яни хал хозег кюдзазаз. На конференции прозвучали стихи народного поэта о родине, которую он воспевал до самого конца. Сам сыбсадгил слашабага, Блаца рыла сейсахчой, апта азбюклак сымгахага, ахизыха сыцкихой. Была собрана небольшая экспозиция из рисунков учеников столичных школ. На них были изображены сцены из знаменитых романов Шинкба, «Последний из ушедших», «Рассеченный камень» и другие. Сколько бы речей не было произнесено о Баграте Шинкба, становится ясно. Нет таких слов, которые передали бы весь масштаб таланта поистине народного писателя и поэта Абхазии. На Алакове, Беслан Джинджоля, Абхазское телевидение.